Очень на это похоже. Дорогие друзья, посмотрите, мы сейчас наблюдаем за неисправностью двигателя горелки. Когда подаем напряжение, двигатель не может включиться. Ну, первое, на что подает подозрение, на конденсатор этого электродвигателя. И вот еще есть подозрение, что все-таки возможно даже сам двигатель, потому что он очень горячий. Ну прям вообще кипяток. До него дотронуться невозможно. Возможно, здесь проблема с самим двигателем.